потихоньку слива начинает появляться. Вот уже зелененькие, ягодки, ягоды. Где-то, наверное, в конце июля, по-моему, будут уже вполне полноценные сливы, которые можно будет есть. Вполне такие хорошие у нас тут во дворе они растут. Сегодня солнечный день после периода холодной погоды, целую неделю она была. Да, это дерево у нас было в цвету еще месяц назад, полмесяца назад. Сейчас оно уже другое. Да, сливы.